Ai, kada na place. Il n'y a que les larmes qui coulent. Только слезы текут. On dit, tu fais quoi? Я говорю, что ты делаешь? Tu pleures. Ты что, плачешь? Mais moi, quand je pleure, là, Но когда я плачу, non, tu ne poses pas de questions. нет, ты не задаешь себе вопрос. Toi-même, tu vois à distance que je Ты pleure. издалека видишь, что я плачу. Non, là, je suis extraverti. Я такой открыто. Elle est introvertie. Она внутренне закрыта. Vous comprenez? Вы понимаете? Ouais. Moi, quand je te rencontre pour la première fois, Когда я тебя встречаю первый раз, je crois que tu as l'impression qu'on s'est déjà vu il y a longtemps. у тебя есть такое понимание, как бы мы давно друг друга знаем. Victoria! Tu vois? Ты видишь, как C'est comme si je t'ai vu il y a longtemps. бы я уже давно тебя знаю. Mais pourtant, c'est la première fois. Но хотя это первый раз. Rachelin! А как член? Frère Rachelin. Рашлен. Руслан. Ruslan. Руслан. Ruslan. Рачлен. Un interprète blessé. Это который ранен. Vous comprenez? Вы понимаете? Donc ça, c'est les extravertis. Это те, которые открыты. Les gens de tempérament chaud. Те, которые горячие. Je vous parle, je vais vous citer. Я вам говорю. Je vais David et dit, David. Я видел, говорю, Давид, как у тебя? Tu vois? Да. Elle peut connaître ton nom. Она может знать твое Elle имя. ne va pas citer ton nom. Она никогда тебя не назовет по Elle va имени. attendre. Она будет ждать. Bonjour frère. Здравствуй, брат. Mais moi, non. Я не. Moi, non. Dès que je connais les noms, je cite. Если я знаю имя, я сразу тебя назову по имени. Ah, non, je cite. Да, я сразу. Je n'ai pas vu Sylvania. Я не видел Сильваня. Où est-ce qu'elle est? Oh, elle est là. Ok, d'accord. Руслиш, Сильветле. Ah, tu vois? Это одна семья. Donc, Руслен, Сильваня. c'est ça, extraverti. Я открыт там. Vous comprenez, hein? Вы понимаете, я. Et même dans l'église, Даже в церковь. il y a des gens qui disent pas Amen. Есть люди, которые не говорят Ils амин. ne font pas exprès. Они не потому что специально делают. Они просто говорят амин. Mais il y a ceux qui disent Amen. Amen! Есть кто амин. Donnez-moi un Amen. Дайте мне амин, короче. Ah, voilà. Ah, Donc, видишь? il y a des extravertis. Есть те, которые закрыты, есть которые открыты. Vous comprenez, hein? Вы понимаете? Et même quand on est blessé, Даже когда ты ранен, on réagit selon si on est introverti ou si on est extraverti. мы реагируем таким же, когда мы закрыты или открыты. Il y a des gens qui deviennent timides. Есть люди, которые становятся такими тиками. Plus ils sont blessés, Чем больше они plus ранены, ils sont introvertis, они еще внутрь входят в ils ne себе. veulent plus parler. Они не хотят говорить. Ça va? Хорошо. Vous mangez. Вы кушаете. Nous allons tous nous mettre debout. Мы сейчас встанем всем. Que tout le monde se lève. Чтобы все стали. Le cœur blessé. Hein? Сердце, которое ранено. Levons tous nos mains. Давай мы все поднимем наши руки. Mais un membre blessé qui est extraverti, И член церкви, который ранен, который il veut blesser le pasteur. который хочет ранить пастор. Nous allons tous nous lever. Мы сейчас все станем. Et nous allons tous lever les mains. Мы все поднимем наши руки. О. Chantons à la gloire de Dieu. Давай будем петь слава Божия. C'est le moment où il prend la décision de sortir, d'aller aux toilettes. Это время он берет решение, чтобы пойти в туалет. Il va aller 4 fois aux toilettes Он пойдет 4 раза в туалет. pour attirer l'attention. Чтобы просто обратить Il est внимание. mécontent. Чтобы показать, что он недоволен. Дышит. Eh bien, il y a des gens qui souffrent du complexe d'infériorité, qui se sentent inférieurs. Есть люди, которые перед другими, они чувствуют себя, что они ниже. Un blessé Человек, который ранен, devient blesseur, он становится человек, который ранит другие. soit dans le calme, Или в тишине, soit dans l'énergie, avec l'énergie. или когда он горячий, вся энергия. Quelqu'un est avec moi. Кто-то со мной? Un pasteur a dit, Один пастор говорил,
Ça, c'est un pasteur. Это C'est pas один ici. пастор, это не C'est здесь. pas votre pasteur. Это не ваш пастор. Ce pasteur a dit, Это пастор dans сказал, mon église, в моей церковь je mesure les degrés de maturité affective я смотрю уровни зрелость, душевная зрелость. par la longueur de la jupe. Когда я смотрю, насколько у тебя длина юбка. Mes filles là de l'église, Мои дочки в церковь, qui ne sont pas affectivement matures, которые душевные, они не такие взрослые, qui revendiquent la maturité которые хотят et qui быть revendiquent взрослыми, l'affection, которые нуждаются, чтобы у них было чувство, к ним чувство, portent toujours Внимание. de courtes jupes. они всегда одевают короткие юбки. Ça, c'est l'église là. Je dis Это pas, в этой pas церкви, я не говорю, что не C'est ваш. pas ici. Это не здесь. Je parle de cette église là. Я говорю о той церковь. Ce n'est pas la parole de Dieu. Это не Слово Божие. Ils disent, ces filles-là portent des courtes jupes. Это девушка, они носят короткие юбки. Vous savez ce que ça signifie? Что это означает? Portez le regard sur moi. Это означает, что посмотрите на меня. Regardez-moi. Смотрите на меня. Parce que si je porte une jupe normale, personne ne va me considérer. Потому что если у меня будет нормальная юбка длинная, никто не будет обратить внимание на меня. Mais si je porte une jupe là, Если у меня будет здесь юбка, о, все будут смотреть. О, ah bon? а bon? Donc tout le monde constate. И все заметят. Ou vous aimez ou vous n'aimez pas. Mais elle est contente parce qu'elle a blessé quelqu'un là. Любите вы или нет, но она рада, потому что она ранила кто-то. Mais d'autres personnes, Но другие, ce n'est pas dans le sud de blesser, une réclamation d'affection. это те, они просят, чтобы к ним обратили внимание. Une revendication d'attention. Он хочет, чтобы на него обратили внимание. Est-ce que vous considérez ma présence? Вы чувствуете мои присутствие здесь? C'est pourquoi ne laissez personne à l'église sans le saluer. Вот поэтому не должен никого не оставить в церкви, не поприветствовать его. Dans la mesure du possible. Если это возможно, Après une église, après une réunion, после служения, vous qui êtes anciens, вы, которые уже ne старые, passez pas le temps de causer entre vous. вы не должны много провести время, просто между вами поговорить. Ouvrez vos yeux. Откройте ваши глаза, Regardez s'il y a un visiteur. поговорите, смотрите, если есть гость, Allez vers la personne. иди к этому человеку Montrez-lui l'attention. и покажите ему внимание, La personne reviendra. и человек вернется к вам. Mais si vous ne causez qu'entre vous, Если вы только среди вас les общаетесь, anciens, только старых, on est ici à Montréal depuis 18 ans. мы здесь в Мореле уже 18 лет, Les anciens de 18 ans. и те люди, которые старые уже 18 лет тут, Il y a aussi ceux-là, non, nous venons d'une même ville. если те, которые мы приехали с одного города с ним, Les anciens de la même ville. старые, которые в одно город, Et les autres viennent, и другие приходят, ils sont isolés. и они оставили нас сам Ils собой. ne retrouvent pas leur place. Они находят свои места, Ils vont ailleurs. они идут в другое место. L'église, c'est l'endroit où on doit se sentir aimé. Церковь – это место, где мы должны чувствовать, что нас любят. Amen. Аминь. C'est pourquoi même quand quelqu'un est mal habillé, Вот потому даже когда человек плохо одет, on ne lui fait pas des remarques sur l'habillement. мы не делаем его замечания на его одежду. Non. Нет. L'essentiel n'est pas l'habillement. Самое важное – это не одежда. Non, l'essentiel, Нет. c'est son cœur. Самое важное – это его сердце. Les jours où Dieu va toucher son cœur, И в день, когда Бог коснется его сердца, l'habillement changera. одежда изменится. Ne portez pas les regards sur l'extérieur. Вы не должны смотреть только Oh, внешне. pourquoi tes cheveux sont comme ça? Почему твои волосы такие? Ça, ce sont les accessoires. Это называется аксессуаром. Donnez-moi un amen. Дайте мне хороший амен. Il y a des gens Есть люди, qui sont affectés которые заражены. parmi les conséquences. Среди этих последствий Il y a une ouverture à une activité démoniaque. есть открытость к демоническим влияниям. Un blessé Человек, который ранен, se sent offensé. он чувствует, что Quelqu'un lui a fait du mal. кто-то ему обижен, ему кто-то плохо сделал. Ou c'est Dieu, Или Бог, ou c'est le prochain, или его сосед, c'est les enfants, или дети, les parents, родители, les collègues, коллеги, l'église, церковь, les institutions du pays. или те органы, которые есть в Un стране. blessé Человек, который ранен, en veut à quelqu'un. он кому-то, Il est en colère contre quelqu'un. он всегда имеет какой-то Или против blâme кого-то. quelqu'un. Он всегда говорит против кто-то.
Et cette haine, eta zroska turu nivo cette colère vote eta zroska turu sta itu nivo entretenue katuri sa derje sotam ouvre une porte Alors, à une à activité crever- démoniaque. ano открывает место демонические влияния. Ephésiens 4:26 Ефесян 4:26 nous dit ceci. нам говорит, Si vous mettez en colère, если вы ne laissez pas votre colère не demeurer sur vous не jusqu'au оставьте soir. ваша обида оставить на вас до вечера. Le verset 27 dit, 25 стих ne говорит, donnez pas accès au diable. не давать место дьяволу. Donc la colère, Это означает, что когда у меня колер, il y a une colère qu'on démontre, Гнев. il y a une colère qu'on garde. есть гнев, который мы показываем, есть гнев, который мы внутри себя оставляем. C'est toujours la colère. Это все равно гнев. Il y a des gens qui se fâchent pas comme ça Есть люди, которые не показывают такие их гнев. et qui gardent la colère à Они l'intérieur. всегда имеют внутри этот гнев. Le cœur bouillonne Сердце у них comme une так, marmite chauffée à 100 как degrés Celsius. горячий такой кастрюль у них там кипит. Mais on ne voit pas ça dehors. Но мы это снаружи не видим. Чуку-чуку-чуку-чуку-чуку. Et la colère И гнев ouvre une porte. открывает дверь. Le manque de pardon Без прощения ouvre une porte открывает дверь à l'activité des esprits в impurs. движении Dans votre нечистые духи в вашей жизни. Quelqu'un est avec moi. Кто-то со мной? Donc vous commencez par votre colère Вы начнете ваш гнев, et à un moment vous n'arrivez plus à contrôler votre colère. и в один прекрасный момент вы не можете его контролировать. C'est vous qui commencez par haïr, Это вы начинаете уже ненавидеть. mais à un moment В один прекрасный момент vous avez une haine que vous ne contrôlez plus. La haine vous contrôle. у вас какой-то ненавидит, и вы, они уже начинают вас контролировать. Là, ce sont les démons qui vous ont donné un coup de main. Это уже демон, который вам уже помогли. Et maintenant, vous avez un esprit de colère, Теперь у вас дух гнева, un esprit de haine. дух ненависти. Et vous devenez incapable И вы не можете de sortir de la colère, выйти с этого гнева. incapable de pardonner. Вы не можете Vous простить. dites, ah, je ne pardonnerai jamais. Я никогда не буду простить. Seulement un jour, si on se retrouvait au ciel. Только однажды, если встретимся на небо. Qui vous a dit que vous irez au ciel Кто avec вам votre сказал, что colère? вы пойдете на небо с вашим гневом? Quelqu'un est avec moi. Кто-то со мной? Un autre danger, une autre conséquence, Еще одно последствие и une blessure intérieure внутренняя рана, qui crée la colère, которая дает la гнев, tristesse который ou un дает sentiment négatif. дает негатив, отрицательный, La haine. который дает ненависть. Ces sentiments, Это чувство tout sentiment mauvais qui t'a vaincu, всякого плохого чувства, которое победил тебя, tout sentiment mauvais qui t'a dominé, всякого чувства негатива, которое тебя доминирует, devient une partie de ta nature. оно становится часть тобой. Et ces sentiments, И это чувство tu vas le passer à tes enfants. ты передашь твои дети. Tes enfants naîtront avec ces sentiments. Дети то будете рождаться с такими чувствами. Tes petits-enfants auront ces mêmes sentiments. Твои внуки будут иметь те же самые чувства. Les enfants de tes enfants Дети твои детей, et de tes enfants, и твои детей еще les там. enfants des enfants des enfants, Дети твои детей, et les enfants et les enfants и детей, и другие дети, auront le même sentiment. они будут иметь это чувствование. Je donne un exemple dans la Bible. Я даю пример в Библии. Dans la Bible, il y a un homme В Библии есть один человек, qui s'appelle Ésaü. который называется Il était Исав. jumeau. Исав. Он So- был близнец. Son frère jumeau était Jacob. Его брат это был Яков. Ésaü était le premier, Исав был l'aîné, первым, Jacob старший. le cadet. Яков был вторым, Étant младший. né, Когда они родились, Ésaü était un travailleur. Исав это он работал. Jacob était un petit paresseux. Яков он такой ленивый был. Mais Jacob avait une tête qui travaillait vite. Яков, у него голова быстренько работала. C'était un bon menteur. Это хороший человек, который Un думал. escroc. Он такой мозговал, много вещей делал неправильно. Et un jour, Jacob a dit, je dois gagner la vie. Он сказал, нет, Яков, я должен Pour gagner иметь la жизнь. vie, Чтобы я мог заработать на жизни, Jacob a dit, Яков сказал, il a menti à son père. он обманул свой папа. Son père lui a accordé la bénédiction. Его папа его благословил. La bénédiction qui était réservée à Ésaü. Благословение, которое было резервировано для Исава, его брат. Écoutez ceci. Послушай такого. Jacob, partout où il passe, il ment.
Jako widzę, gdzie on prochodzi, on wriot. et il gagne. I on всегда побеждает. Il ment, il gagne. Он врет и Il побеждает. triche, il gagne. Он всегда что-то делает, но он побеждает. Au fait, il était exactement comme son nom. Вообще он был как его имя. Mais quand il a volé la bénédiction de son frère, Когда он украл благословение его брата, son frère a gardé une haine, une rancune contre lui. его брат имел ненависть к нему. Il a dit, Он сказал, je le tuerai. я его убью. Cette colère Вот это гнев est entrée dans son cœur. вошел в его сердце. Cette haine, Вот это ненависть. c'est Jacob Это Яков. qui déteste, oh non, c'est haine, c'est Ésaü qui déteste son frère Jacob. Это Исав, который ненавидит его брат Яков. C'était une affaire de deux personnes. Это был проблем два человека. Mais cette affaire Но это проблема, est passée par d'Ésaü оно прошло от Исав à ses enfants. к его детьми. Parmi les enfants d'Ésaü, Среди детей Исав, parmi ses petits-fils, среди его внуки, il y avait un petit-fils qui s'appelait Edom. был один, который звали Эдом. Oh non, je vous dis, non, non. Ésaü s'appelait lui-même Edom, c'est son nom. Исав, его имя было Эдом. Это его так назвали. Et de lui est sorti un peuple qu'on appelait Édomite. От него вышел народ, который назвали Эдомит. Et de ce peuple est sorti un autre peuple qu'on appelle Amalekite. С этого народа вышел Амалисит, Амаликитян. La haine Вот d'Ésaü это ненависть Исава vis-à-vis de Jacob. по отношению к Якову. Ésaü est mort. Исав умер. Ses descendants, Его правнуки от него, les enfants de ses enfants, дети его, дети там, ils ont eu cette haine они получили это ненависть vis-à-vis des descendants de Jacob. по отношению к правнуки Якова. Et la haine a grandi. И поднято La было haine a grandi. De ненависть génération России en génération. от поколения к поколению. Amalek était toujours contre Israël. Амаликитян, они всегда были против Израиля. Mais qui a commencé la haine? Кто начал это ненависть? Leur papa. Это Икин папа. Il est déjà mort. Он уже давно умер. Mais ils ont la chose. Но у них еще эта вещь есть. Ils naissent avec la chose sans comprendre. Они рождаются эта вещь, еще не понимают. Si vous marchez dans la pureté, Если вы ходите в dans la чистоте, crainte de Dieu, вы боитесь Богом, vous faites du bien à vos enfants. вы хорошо делаете для ваших детей. Mais si vous marchez dans la haine, Если вы ходите в ненависть, dans la jalousie, в зависть, dans l'impudicité, и когда вы ходите в l'adultère, нечистоту, ne soyez pas étonnés, vous voyez ces mêmes choses chez vos enfants. вы увидите, что эти вещи будут повторять вашими детьми. Un péché qui vous a vaincu, Это грех, который вас победил, vous allez le passer à vos enfants. вы его передадите вашим детьми. Quelqu'un est avec moi. Кто-то со мной? C'est le mal Это d'une blessure. что плохо от ран. C'est le mal. Это то, что плохо от ран. Vos enfants ont ça, Ваши дети имеют это, ils ne comprennent pas. они не понимают. Nous sommes en Afrique du Sud. Мы находимся в Южной Африке. Nous sommes en Afrique du Sud. Мы находимся в Южной Африке. Nous sommes là depuis 24 ans. Мы уже 24 года там. Dans le passé, В прошлом il y a eu l'apartheid. было то, что называется апартеид. Les blancs dominaient sur le noir. Белый доминирует на черный. Et cela a fait que, Это сделано, beaucoup d'années plus tard, что много лет прошло avec Mandela, с Манделом, l'apartheid est tombé. апартеид упала. Mais la haine de l'homme noir Но независимый черный человек vis-à-vis du blanc по отношению к белым, est restée. оно остался. Non seulement vis-à-vis du blanc, Не только по отношению к белым, cette haine vis-à-vis de l'étranger. вот это ненависть по отношению к любой иностранец. Que tu sois blanc, Белый ты, que tu sois noir, черный ты. si tu es seulement étranger, Если ты только иностранец, ils ont cette haine. у них есть эта ненависть. Nous sommes là depuis 24 ans. Мы уже 24 года там. Donc, nous parlons des choses que nous vivons. Мы говорим о вещах, которые мы переживаем, мы живем этим. Une fois à l'école biblique, Однажды в библейской школе j'étais avec un pasteur noir я был с один пастор черный, qui était un ami. который мой друг. On faisait une blague. Мы с ним так смеялись, игрались. Pendant qu'on rigolait, Пока мы с ним lui смеялись, n'a pas aimé la blague. ему не понравилась эта шутка. On est amis. Мы друзья. Une petite blague Маленькая такая шутка, qu'il n'a pas aimée которую ему не понравилась. entre noirs.
sirdi nu chorni Il oba. me regarde. On a mis smotre. Il dit, toi étranger, On a ti na saranyes. je vais te tuer Ya prochainement. tibe ubiu serdu sheraz. Pasteur, Pastor, à l'école biblique, fe bliske szkola. pour une petite blague, Za malinka shutka. tu menaces de me tuer. Ti ugrajet mnie ubit. Tu ne m'appelles pas ami, Ti mnie nie nazywasa drugam. tu me dis étranger. Ti mnie gasz inostraniec. La haine Eta nienawist. est passée Ano perishlo de père en fils, atsak sinam. de mère en fille, Mama de génération en génération. pakalenie at pakalenie. Que Dieu guérisse cette nation. Shobi Gospod isilil eta nasia. Amen. Amen. Je disais Amen. Ya gaveri amen. Laisse-moi vous dire comment sortir des blessures. I ja wam skażu jak wyjść z rana. Avant de vous en parler, Pereczam wam abetam gawarić. il y a des fois Jest inogda où nous sommes blessés à tort nous-mêmes. mój rani patamusha mój sam winowat. Parce que nous interprétons mal les choses. Patamusha mój ploka interpretiert wieszy. On raconte l'histoire d'une femme Рассказывай историю одной женщины, qui avait un chien у которой была et собака, le chien gardait son enfant. и собака охраняла ребенок. Quand elle allait au travail, le chien restait avec l'enfant. Когда она уходила на работе, собака оставался с ребенком. Le chien protégeait l'enfant. И собака защищала Un ребенка. chien très intelligent, Очень умная собака, très bien dressé. очень хорошо воспитана. Et quand il revenait du travail, И когда она возвращалась с работы, vous voyez les chiens autour de l'enfant. она видела, что собака вокруг Voilà ребенка. un jour, И в один прекрасный après le момент, travail, после работы, elle arrive à la maison, она приходит домой, elle trouve du sang partout. она видит кровь везде. Le sang. Крови. Elle appelle le chien. Она вызывает собаку. Pour le besoin de l'histoire, appelons le chien Milou. Давай, будем называть это собака Милу. Milou! Милу. Milou n'est pas là. Милу нету. Milou! Милу. Milou qui a l'habitude de l'accueillir, Milou n'est pas là. Милу, который обычно приходит, когда она Le sang est приходит, partout. и везде крови. Milou n'est pas là. Милу нету, L'enfant n'est pas là. сына нету. Cela signifie quoi? Что это означает? Cela signifie quoi? Что это означает? L'enfant est Ребенок mort. On умер. l'a tué. Убили Il y a le ребенка. sang partout. Есть кровь Le везде. sang partout. Кровь Milou везде. n'est pas là. Милу нету. Après un moment, Milou vient. А через время Милу приходит. Milou vient. Милу приходит, Milou a le sang partout. у Милу кровь везде в лице. Comment tu interprètes? Как ты будешь интерпретировать? Milou a tué l'enfant. Милу убили ребенок. Il a le sang partout. У нее кровь везде. Ah! Milou! Милу! Ah! Милу! Милу! Milou! Милу! Милу, что тебе что сделал? Милу! La maman est blessée. Мама ранена. Pourquoi? Почему? On a tué son enfant. Потому что убили его ребенок. Comment elle sait que l'enfant est mort? Как она узнала, что ребенок умер? Parce qu'elle a vu le sang Потому что она увидела кровь sur Milou. на Милу в лице. Qui a tué l'enfant? Кто убил ребенок? C'est Milou. Это Милу. C'est son interprétation. Это она так интерпретирует. Elle prend le fusil. Она берет оружие. Папа. Elle tue Milou. Она убивает Милу. Milou est mort. Милу умерла. Son chien Свою собаку, de longue date которую уже давно она qui имела, protégeait l'enfant. который сохранила ребенок, Elle l'a tué. она убила. Elle entend un bruit. Она слушает такой звук. Va plus loin. Не иди Va дальше. voir dans un coin caché. Она идет смотреть в такое место чуть-чуть далеко. L'enfant était là. Ребенок там был. L'enfant était encore en vie. Ребенок был жив. Elle a vu l'enfant. Dit, mais Она qu'est-ce qui s'est видит passé? ребенка. Что случилось? L'enfant n'est pas mort. И ребенок не умер. Quand elle va vérifier, Когда она идет elle a проверять, trouvé qu'il y avait un gros serpent она увидит, что было там большое такое qui était змея, mort, которая была убита, déchiré. которая была разрушена. Elle a commencé à Разована. pleurer. Она начала плакать. Elle a compris. Она поняла. Oh, c'est en vain qu'elle a tué Milou. Зря, что она убила Милу. L'histoire est complète. История очень сложная. Donc, le serpent est entré. То есть, получается, змея вошла. Milou a tout fait pour protéger l'enfant. Милу все сделала, чтобы защищать ребенка. Et Milou s'est battu avec le serpent. И Милу драться с этой змею. Milou a tué le serpent. Милу C'est убила pourquoi змею. Milou avait quoi? Вот поэтому у Милу было Le что? sang. Крови. Et maintenant, А теперь j'ai tué Milou. я убила Милу.
qui a protégé mon enfant. который защитила мою дочку. Interprétation erronée. Плохая интерпретация. Beaucoup de blessures. Много раненых, Beaucoup de gens много людей, à qui nous faisons du tort. которые мы делаем плохо. Nous croyons qu'ils nous ont blessés. Мы думаем, что они нас ранили. C'est nous qui avons interprété. Это мы так актировали. Et nous sommes blessés И мы ранены à cause de notre interprétation. за нашу плохая интерпретация. Et nous blessons les autres. И мы раним другим. Combien de millions nous n'avons pas tués à l'église? Сколько милу мы не убили с вами в церкви. Une fois, Однажды, quand nous étions fiancés, когда мы еще были до замужества, помолвка, je voulais taper ma fiancée. я хотел ударить моя fiancée. C'était une honte pour moi. Это было стыда. Je le dis toujours parce que ça va servir de leçon à quelqu'un. Я буду говорить, потому что это будет урок для кого-то. Nous étions à une réunion. Мы были на собрании. Elle devait rentrer chez elle. Она должна возвращаться домой. C'est moi qui devais l'accompagner. Это я должен провожать ее. Elle m'a arrêté, je ne voulais pas me laisser arrêter. Она остановила меня, я не хотел J'ai prolongé остановиться. la réunion. Я продолжал служение. Alors elle était sortie И она вышла pour deux raisons. за две причины. Elle habitait très loin Она далеко жила, pour ne pas rater le transport. чтобы она не пропустила Et свой de deux, транспорт. attirer mon attention sur le temps. И второе, чтобы обратить мое внимание Et de к времени. trois, Trétieux. m'arrêter sur la conversation que j'entretenais n'était pas très très bonne. Меня останови, потому что то, что я говорю, это не было хорошее. Mais je n'avais pas compris. И я не понимал это. Pour moi, elle m'avait manqué du respect, elle était partie sans moi. Из-за меня я так интерпретирую, что она меня не уважала, она ушла Et без le меня. jour où je l'avais croisée, И le когда jour я d'après, встретил на следующий день, j'étais déterminé dans mon cœur. я был такой, Pour qui elle me prend? я решил, что она что думает, кто я. Elle m'a manqué de respect. Она меня вообще не уважает. Moi, Я je vais la taper. я буду ее бить. Je vais lui briser la gueule. Я буду разрушать ее рот. Déformer son visage. Я буду деформировать ее лицо. Avant que la police ne m'arrête. Перед тем придет полиция. Je vais m'enfuir, sortir Я du pays. убегу везде, из этой страны уйду. Et la relation, allez, s'arrête И là. отношения все закончат. Je vous épargne des détails. И я вас оберегаю от всех деталей. Les jours où nous allons nous rencontrer, И когда мы встретимся с ней, j'ai attendu que l'église finisse. я ждал в конце Tout le monde служения. était parti. Все ушли. Les gens disaient, vous ne partez pas. Люди говорят, что вы не ходите. On Мы est еще là. здесь, мы Moi, je здесь. voulais la taper sans qu'il y ait de Я témoins. хотел бить ее, чтобы не было свидетелей. Alors, je Тогда commençais à lui parler. Toi я là, начал говорить, ты, hein? а? J'ai parlé. Я говорил, говори. Dieu merci. Спасибо Богу. Elle ne répondait pas. Она не отвечала. Hein? Il dit, tu parles, tu dis rien. Ничего не говорит. Il dit, j'attends que tu finisses. Я жду, когда ты закончишь. Il dit, parle maintenant. Я говорю, тебе, говори. Elle commence par dire, Она начинает говорить. pardonne-moi. Извини меня. Le pardon est une puissance. Hein? Elle Прощение commence par это dire, сила. pardonne-moi. Он говорит, Mais il она dit, говорит, прости pardonner меня. pourquoi? Почему я должен простить тебя? Elle va expliquer. Она начинает объяснять. Après explication, После объяснения, c'est là où j'ai compris тогда я понял, que tout ce qu'elle avait fait, что то, что она делала, c'était pour moi. это было для C'était меня. pour mon bien. Это было для моего добра. Et je voulais la taper И я хотел бить ее pour quelque chose qui avait été fait pour moi. за то, что она сделала для меня. Après avoir compris, После того, что я понял это, j'avais commencé à pleurer. я начал плакать. Je m'étais mis à genoux. Я был на колен. Il dit, pardonne-moi. Я сказал, прости меня, Pardonne-moi. прости меня, Pardonne-moi. прости меня. J'étais inconsolable. И мне невозможно было учиться. Je dis, je ne vais plus faire. Я говорю, я больше не буду так Oh, делать. pardonne-moi. Прости меня. Ne sois pas pressé à tirer des conclusions. И никогда не спеши принимать какие-то решения. Quand tu n'as pas toutes les données, tous les détails d'une situation, Когда у тебя нет все данные какой-то ситуации, même dans le foyer, даже в семье, même dans l'église, даже в церкви, même au travail, даже на работе, garde tes pensées. ты должен всегда Garde оставлять. ton cœur plus que toute autre Сохрани chose. твое сердце больше всего. Car de lui viennent toutes les sources de la От vie. него приходит всякий источник жизни. Oh, quelqu'un peut dire Amen. Что-то можно сказать аминь. La première des choses, un, Первые вещи, si tu es blessé, если ты ранен, tu veux maintenant te protéger contre d'autres blessures. ты хочешь быть защищена от других ран,
Tu veux te débarrasser et te protéger. Ti хочеш Te débarrasser de la blessure. Être guéri, оставить это ранение и исцелить, reconnais. ти должен признавать. Psaume 101, verset 22. Псалом 108, 22 стих. Le psalmiste dit, Псалмист говорит, je suis malheureux. я несчастный, Je suis blessé au-dedans de moi. я ранен внутри меня. Quand on est malade, on doit reconnaître qu'on est malade. Когда мы больны, ты должен Il faut признавать, l'avouer. что ты больной. Ты должен признаваться. 2. Второе. Matthieu 28, verset 11. Матфея 28, 11 стих. Quand on a un fardeau, Когда у тебя есть бремя, quelque chose qui nous dérange, что-то, которое on мешает doit aller тебе, à Dieu. мы должны идти к Богу. Il faut aller à Dieu. Ты должен идти к Богу. Va à Dieu. Иди к Богу. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés. Приходите ко Jésus a мне dit. все, которые устали. Et je vous Иисус donnerai сказал, du repos. И я дам вам мир. Il y a le repos. Есть Il покой. y a le repos. Есть покой. Il y a le repos. Есть покой. Il y a le repos. Есть покой. Il y a la paix du cœur. Есть мир в сердце. Quand nous amenons nos fardeaux à Dieu. Когда мы приносим наши к Богу. Quand nous amenons nos fardeaux au pied de la croix. Когда мы приносим у ноги креста. Amen. Аминь. La Bible dit dans 1 Pierre 5, 7. Библия говорит 1 Pierre 1 Pierre 5, 7. 5, 7. Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, Вы отдайте ему все ваши заботы. car lui-même prend soin de vous. Car он сам заботится о вас. Philippiens 4, 6 nous dit, Филиппин 4:6 говорит. ne vous inquiétez de rien. Не беспокойся ни о Non, чем. non, non. Réjouissez-vous dans le Seigneur. Не, он там говорит, что радуйся в Господе. Ne vous inquiétez de rien. Не заботься ни о чем. Mais en toutes les choses, Но во всякой вещи faites connaître vos besoins à Dieu. открывайте ваши желания перед Богом. Faites connaître vos besoins à Dieu. Открывайте ваши Par желания des перед Богом. prières et des Через supplications. молитва Et la и paix de моление. Dieu, И мир qui Божий, surpasse toute который intelligence, превыше всякого gardera мудрости, vos cœurs. оно будет vos сокрывать pensées en сердце Jésus-Christ. и ваши мысли в Иисуса Христе. Donnez-moi un amen. Дайте мне аминь. Donc, je suis blessé. Я ранен. Je vais à Dieu. Я иду к Богу. Et je lui dis de quoi je Я ему souffre. говорю, в чем я болею. 3. Третье. Le pardon dans ces 4 dimensions. Прощение имеет 4 уровня. Je vous en ai parlé le dimanche. Я в воскресенье вам говорил. Les 4 dimensions du pardon. 4 Le уровня. pardon dans ces 4 facettes. Или можно сказать прощение в его 4 лица. Il y a un pardon qu'on demande à Dieu. Есть прощение, которое мы просим у Бога. Proverbe 28 nous dit au verset 13. Proverbe Притча 28, verset 13. 28-13 стих. Celui qui cache ses transgressions, Тот человек, который не показывает то, что он ne плохо prospère сделал, point. он не идет дальше. Mais celui qui les avoue et les délaisse Человек, obtient miséricorde. Человек, который их открывает Amen. и оставляет, он получает милосердие. Donc, on doit avouer ses fautes Мы должны à Dieu. признавать Je ne cache Бога. rien. Я ничего не Tel закрываю. que je suis, Так я есть, je viens à toi. я прихожу к тебе. Amen. Amen. Je disais Amen. Я говорю Tel аминь. que je suis, Так я есть, je viens à toi. я прихожу к тебе. Donc, il est important, ça c'est la facette numéro 1 du pardon. Это первое лицо On прощения. va à Dieu pour demander pardon. Мы идем к Богу, чтобы попросить прощения. Seigneur, Господь, oh, je suis blessé. о, Господь, я ранен. Je suis en colère Я ранен. contre mon oncle. Против моего дядя. Il m'a... Он мой. il a été injuste. Он нечестно Je был suis по en отношению ко мне. colère Я имею гнев на него, contre l'église. на церковь. Ils ne sont pas venus me voir quand Они j'étais à l'hôpital. пришли ко мне, когда я был в больнице. Je suis en colère contre ma femme. И я ненависть имею против мою жену. Pardonne-moi. Прости меня. Amen. Аминь. Deuxième dimension. Второй уровень Pardon. Deuxième прощения. facette. Или второе лицо. Si tu as fait du mal à cause de tes propres interprétations, Если ты себе самому плохо сделал за то, что ты плохо интерпретируешь вещи, ou tu es blessé à cause de tes propres échecs, или ты ранен за то, что у тебя есть свои неудачи, de tes propres fautes, за все твои вины сами, ne porte pas de culpabilité. ты не должен иметь на Ne себя, te condamne pas. ты не должен себя осуждать. Non, non, non. Pardonne-toi toi-même. Ты должен сам себе простить. Autant que Dieu peut te pardonner, Насколько Бог может tu простить peux тебя, aussi te pardonner ты toi-même. можешь сам себе тоже простить. Je peux avoir un amen. Я могу иметь аминь. Pardonne-toi. Прости себе сам. Gabriel veille. Габриэль, Je вей, te pardonne. я тебе Je te прощаю. pardonne. Я тебя прощаю. Pardon. Я тебя прощаю. Pardon. Я тебя прощаю. Et des fois, tu te dis, И иногда ты говоришь, я не могу, я смогу. m'a pris? Что случилось, что я так сделаю?
Ah, nyina dabola. Pardonne-toi. Prasi sam si Le bien. mal a déjà été fait. Tu je ploka zila. Pardonne-toi. Prasi si bien. Ne sois pas trop sévère Ni buta ko stroga. par rapport à toi-même. Patna sheke sama mu si bien. Pardonne-toi. Prasi si bien. Pardonne-toi. Prasi si bien. 3. Tretє. Troisième facette du pardon. Третє лицо прощения. C'est le pardon, Это прощение. le pardon que tu sollicites auprès des autres. Прощение, которое ты просишь у других. La Bible dit, Библия говорит, dans Matthieu chapitre 5, verset 23-24, Матвея 5 глава 23, Matthieu 5, 23-24, 5 глава 23 quand до tu viens 25. déposer ton offrande, Когда ты приходишь давать твое et пожертвование, là tu réalises que ton frère a quelque chose contre toi, и здесь на этом месте ты чувствуешь, что брат твой имеет что-то parce que против tu lui as тебя, fait du mal. потому что ты ему Il y плохо a сделал. quelqu'un est fâché contre И toi. кто-то имеет на тебя какой-то Ou les гнев. gens sont mécontents de toi. Или люди Parce que недовольны tu as mal тобой, fait. потому что ты плохо сделал. Tu les as offensés. Ты их обидел. La Bible dit, Библия говорит, laisse ton offrande. оставить твое пожертвование. La Bible dit, hein, Библия говорит, pour l'offrande, за pas пожертвование. l'amener. Ты не должен их забрать. Donc, laisse d'abord Ты l'offrande. должен оставить твое пожертвование. Tu comprends, pasteur? И ты понимаешь, пастор? Laisse l'offrande. Оставить пожертвование. C'est dans la Bible. Это в Библии. Donc, dès qu'il y a l'offrande, Когда есть пожертвование, Dieu veut que tu te réconcilies. Бог хочет, чтобы ты имел мир. Mais ne retourne pas avec l'offrande. Ты не должен возвращаться с пожертвованием. Parce que tu risques de changer la vie. Потому что ты можешь менять мнение. Fais quoi avec l'offrande? Что надо делать с пожертвованием? Оставить. Tu laisses l'offrande Ты là. его оставишь здесь. Tu vas faire la paix avec ton Ты frère et идешь ta soeur. мириться с братом и твоей сестрой. Demande pardon. Проси Ça, прощения. c'est la troisième facette. Это третье лицо. Tu vas demander pardon à quelqu'un que tu as offensé. Ты идешь попросить прощения к человеку, La который... quatrième facette, Четвертое лицо прощения. Matthieu 6, Матфея 6 глава. versets 14 et 15. 14 стих до 15 стих. Si vous pardonnez aux autres, Если прощают другие, Dieu vous pardonne. я вас Si прощаю. vous ne pardonnez pas, Если вы не прощаете, Dieu non plus ne vous pardonne pas. Господь тоже вас не прощает. C'est le pardon que vous vous offrez Это прощение, которое вы сам себе à даете. ceux-là qui vous ont offensé. Вы отдаете, которые вас обидели. Quelqu'un dit Amen. Кто-то скажет аминь. Et le pardon est une bonne chose. И прощение это хорошие вещи. Ne pas pardonner est une chose vilaine. Не прощение это плохие вещи. Le pardon profite plus à la personne qui pardonne. И прощение дает больше выгоды человеку, который прощает, Qu'à la personne à qui on offre le pardon. чем человек, который ты опускаешь или прощает. Si vous ne pardonnez pas monsieur A, Если вы не прощаете monsieur А, monsieur, он говорит, monsieur А, monsieur A, là, vous allez vous promener avec lui partout. monsieur А, вы будете с ним гулять везде. Vous allez au travail. Вы идете на работе. Quelqu'un a la tête comme il est comme monsieur A. У кого-то голова будет как monsieur А. Maison, Вы приходите домой, monsieur A. monsieur А. Vous allez en chambre, Вы идете в комнате, monsieur A. monsieur А. Vous allez à la cuisine, Вы идете на кухню, monsieur A. monsieur А. Vous êtes dans la salle de bain Вы в душе avec monsieur A. с monsieur А. Vous vous déshabillez, Вы раздеваетесь, monsieur A est là en train de vous monsieur voir. А с вами смотрит на вас. Vous ne l'aimez pas, mais vous l'amenez partout. Вы его не любите, но вы его таскаете везде. Quelle charge. Какие у вас нагрузка? Pardonnez et libérez. Простите и освобождайте. Donnez-moi un amen. Дайте мне амин. Libérez votre cœur. Освободи ваше Quand vous сердце. pardonnez, Когда вы vous прощаете, êtes libre de monsieur A. вы свободны от monsieur А. Donnez-moi un amen. Дайте мне амин. Ceci est très important. Это очень важно. Cinquième chose. Пятая вещь. Quatrième chose. Четвертый. Vous voulez un, Первый. reconnaître. Признаваться. Deux, demander aller à Dieu. Второй. Иди к Богам. Trois, Третий. demander pardon. Просите прощения. Quatre, Четвертый. tu dois t'ouvrir à quelqu'un. Ты должен открыться кому-то. Quand tu as une blessure, Когда у тебя есть рань, un fardeau que tu portes, когда у тебя есть нагрузка, le которую ты fardeau несешь. est lourd quand tu le portes seul. Нагрузка, она тяжелая, когда ты сам Il несешь. faut le partager à Ты quelqu'un. должен поделиться с кем-то. Un fardeau qu'on partage, И когда нагрузка, ты делишься с кем-то, il pèse moins lourd. он становится меньше тяжелее. Galates 6, verset 2 Галатия 6 глава, 2 стих, nous dit, portez-vous le fardeau les uns des говорит, autres. что имейте друг друга, поддержите друг друга. Portez le fardeau les uns des autres. Носите бремена друг друга. Il faut s'ouvrir à quelqu'un. И вы должны Tu dois открыться t'ouvrir кому-то. à quelqu'un. Ты должен открыться Ne garde кому-то. pas toi seul. Ты не должен оставить сам себе. La force du mal, c'est le secret. Сила зла – это секрет, который ты Le закрываешь. mal, Зла, le mal, зла
Zlos. aura toujours une domination sur toi aussi longtemps que tu le gardes en secret. Bude tifsida dominir tibia imet vilena tibia do kole tievo imet secret. Si tu l'exposes, Yesi tievo atkrivai le mal perd de force. zlos tirets wisil. Il y avait un monsieur Un monsieur qui avait volé. Katuri ukral. Il travaillait à une usine où on traite les poulets. On rabota na zavod gidie abrabat et kurita. Alors voilà une fois, Et voilà adnage. il a regardé à gauche, On passe maintenant à il a leva. regardé à droite. On s'en apprava. Aha. Personne ne me voit. Nikto miani vidit. Il a pris les poulets dans son sac. On faisait le kurita istav swe Il sumke. est allé à la maison. On paye kadamo. Il a dit, on ne m'a pas vu. On se miani vidit. Voilà un jour, Et votre aprika quelques jours adnage. plus tard au travail, Prashun eska de vra il ne savait pas raboti. qu'un collègue l'avait vu. On disant que adin collègue vous vidit. Le collègue Et collègue, qui vient lui dire, prikodik ni mun gavariti mu. tu sais quoi, Tiznash. moi aujourd'hui je vais pas, je suis fatigué là, Ya sivon ustal. je dois aller vite. Ya de gens buisinke ite. Les 2 heures là qui restent, Dva chasa katura stal sa. j'aimerais que toi tu puisses le faire pour moi. Ya kachuchuti darabote zaminya. Oh, dis, Encore, tu dis. tu vas faire ton travail. Как я буду делать твою Pour работу? qui tu me prends? Ты думаешь, я кто? Il m'a dit, hé, Эй, chut. спокойно. Souviens-toi des poulets. Вспомни о курице, которую ты брал. On m'avait vu. А меня видели. Il a dit, ok, je vais faire les 2 heures. Я буду делать 2 часа для тебя. И он La начал mine est работать. partie avant. И друг пошел до... Quelques jours plus tard, Через определенное la время midi, друг приходит и говорит, aujourd'hui, сегодня je rentre plus tôt. я иду раньше домой. Tu continues mon travail Ты продолжаешь мою работу, parce que je dois aller me reposer. потому что я должен идти. Ah non, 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 non. Не. Hey, cool, Спокойно, спокойно, спокойно. Souviens-toi des poulets. Вспомни о курице. Да, я помню. Finalement, И в il конце est концов, devenu esclave de cet homme. он стал рабом. La force du этого. mal, c'est le secret. Si la zlost est secret. Lui-même est allé voir le patron. Он сам пошел к начальникам. Il dit, patron, Сказал, начальник, tu sais quoi? ты знаешь что? J'avais volé des poulets. Я украл курицу. Il dit, où? О, Il dit, ici au travail. где? Здесь на работе. Hein? Tu as fait quoi? Как ты? Tu as amené ça à la maison. Я его взял домой. Toi, tu as volé. Ты украл? Tu as amené ça. Ты взял домой? Et tu es venu avouer. И ты пришел здесь еще признаваться. Ah. Félicitations. Молодец, я поздравляю тебя. Tu es un bon serviteur. Ты очень хороший слуга. Je te garde ici. Я тебе оставляю Allez, finis, здесь. va travailler. Давай, закончи, иди, Allez, работай, иди. Il est allé Он déclarer le пошел, mal. и он открыл злость. Ruslan, prends une photo. Руслан, берите мне фотки. Avec. Amen. On va parler des photos de blessures. Hein. Не надо Quand брать. quelqu'un est fâché comme toi, tu prends une photo, il te coupe là. Человек берет, если рано он берет фото, он тебя тут закрывает. Là, c'est la blessure. Pas. Это получается у него рано, это нету. Le patron l'a pardonné. И начальник его простил, Il est rentré. он вернулся. L'ami vient l'autre fois. И Hey, вдруг приходит toi в là. следующий раз, эй, ты, Эй! эй, Dis, давай, иди. voilà. Mon ami, Мой друг, il a dit, tu fais quoi? ты что ты делаешь? Il a dit, Эй, ты что? Dis, Идешь? respect. Hein? Эй, Il a dit, уважение. tu fais quoi? Эй, что ты хочешь? Il a dit, Он сказал, le travail aujourd'hui. и сегодня работа. Complète mon travail. Ты будете совершать мою работу. Sinon, je vais voir Если le нету, patron. я пойду говорю Je начальнику. ne complète pas. Я не буду делать. Je refuse. Я отказываю. Hey, toi, Эй, ты n'as что? plus peur. Ты еще не боится? Je n'ai pas peur. Я не боюсь. Ah, je vais t'accuser. А когда я Accuse. пойду к начальнику скажу, иди. D'où lui vient le courage? Откуда у него появится Il a такой déjà дерзновение? exposé le mal. Потому что он уже открыл это злость. Amen. Аминь. Quand il est allé voir le patron a dit non, lui c'est un bon serviteur. Il a dit lui-même. Когда он пошел к начальнику сказал, он хороший слуга, он сам тут Et признавался. bon, il ne faut pas garder trop de secrets. Вот потому ты не должен иметь много Tu donnes секретов. l'avantage au diable de sur ta Ты vie. отдаешь таким образом, дьявол берет на тебя силу. Ouvre-toi à quelqu'un. Открой Une personne кому-то. de confiance. Кому-то ты Il ne va pas доверяешь. te trahir. Который не пойдет кому-то Et ici, рассказать. tu as un pasteur. У тебя здесь есть пастор. Tu as sa femme. У тебя есть его жена Tu здесь. as un assistant. Tu есть его помощник. Et il faut profiter du leadership de Ты l'église. должен это воспользоваться лидершипом Même si c'est церкви. sale. Если даже это грязно, Dieu les a appelés pour la chose. Господь их призвал faire для этого. confiance. Чтобы надо доверять. À votre pasteur. Ваш пастор. Donnez-moi un amen. Дайте мне амен. Amen. Амен. 5. Пятое. Dessus de toi,
принимать решения. 5. Souviens-toi que ce que tu cherches, Вспомни, то, что ты ищешь. Dieu te l'a déjà tout donné. Господь тебе уже все Nous sommes отдал. blessés parce que nous cherchons à recevoir Мы ранены, потому что мы хотим иметь. l'affection. Мы хотим иметь внимание. Я хочу, чтобы меня Je veux me любили. sentir en Я хочу sécurité. чувствовать, что я Je veux me sentir безопасен. important. Я хочу чувствовать, что я важен. Colossiens 2:10. Колоссян La 2:10. Bible dit, Библия говорит. en Christ, vous avez tout pleinement. Vous В avez Христе tout. вы имеете все, все, Tout все, pleinement en Christ. все, Tout. все полноту vous Vous avez. avez Вы l'amour имеете. en Christ. Вы имеете любовь во Vous Христе. avez la sécurité en Вы Christ. имеете безопасность в Vous avez Христе. l'importance en Christ. Вы имеете важность в Христе. Quand vous devenez conscient, Когда вы уже осознаете vous это, devenez conscient de ces choses, вы понимаете эти вещи. vous n'êtes pas choqué. Вы не шокированы. Quand on me critique, Когда меня mais критикуют, je ne souffre plus. я не страдаю. Oui. Ой, Pourquoi? почему? Ah, dis, tu me critiques. Ты меня Oh, mais критикуешь. il y a des gens qui m'aiment. Есть те, которые меня Jésus любят. m'aime. Иисус меня любит. Dieu m'aime. Господь меня Le любит. Saint-Esprit m'aime. Дух Святой меня любит. Amen. Amen. Et moi-même, je А m'aime. я сам любил себе. Oh, tu dis pas Amen. Тебе не говорю аминь. Ah, si dans la vie, Если в жизни tu n'as pas ces choses en Christ, у тебя нет этих вещей tu в veux Христе, recevoir des autres, ты хочешь получить от других, c'est là où tu seras toujours blessé. тогда у тебя всегда будет Tu veux qu'on ранен. te sourie. Ты хочешь, чтобы люди смеялись над тобой. Хи-хи. Tout le monde ne te sourira pas. Все не будут смеяться с тобой. Tout le monde ne te montrera pas l'importance. Все не будут показать твою важность. Tu dois savoir, Ты должен Dieu знать. a tant aimé le monde. Господь так Dieu возлюбил t'a мир. tant aimé. Бог так Dieu тебя t'a tant возлюбил. aimé toi. Бог тебе так ты Il a donné возлюбил, Jésus. что Он отдал Иисус. Dieu t'aime. И Господь Il te любит connaît тебя. par ton nom. Он знает тебя по Il a du имени. prix à ses Ты yeux. имеешь цену в глаза. Il t'appelle par ton nom. Он тебя называет по твоим именам. Tu es important à ses Ты yeux. важен в его глазах. Tu es important. Ты важен. Tu es une créature merveilleuse. Ты есть создатель, который Бог Il y a la создал. sécurité en lui. Есть безопасность в нем. La Bible dit il a des projets pour toi. Библия говорит, что Он имеет Des projets de bonheur et de paix. хорошие намерения по Pour отношению te к тебе. donner un avenir. Чтобы тебе давать будущее. Et l'ange de l'éternel campe autour de ta vie. Ангел Божий appartient вокруг твоей жизни. Pour t'arracher du danger. Чтобы тебя убрать от злость, Amen. опасность. Amen. Tu dois le savoir. Ты Il должен y a это ces знать. choses en Ты Jésus. имеешь эти вещи в Иисуса. C'est pourquoi nous chantions. Вот это мы Jésus поем. m'aime. Иисус меня Jésus любит. m'aime. Иисус меня любит. Jésus m'aime. Иисус меня любит. Jésus m'aime. Иисус любит. Jésus m'aime. Иисус меня Jésus любит. m'aime. Иисус меня Jésus любит. m'aime. Иисус меня любит. Jésus m'aime. Иисус меня Alléluia. любит. Oh, Jésus m'aime. Amen. Alléluia. Oh, Oh, Иисус Jésus любит. m'aime. Alléluia. Oh, Jésus m'aime. Alléluia. Oh, Иисус Jésus любит m'aime. меня. Jésus m'aime. Иисус любит меня. Amen. Amen. Quand mon père et ma mère m'abandonneront, Когда мой отец и мой папа оставят меня, l'Éternel me recueillera. Господь меня заберет. Donnez-moi un amen. Дайте мне аминь. Nous avons été rejetés. Нам было, Par мы des просто amis. было. Jésus Друзья, nous a recueillis. Иисус нас забрал. Tu dis pas amen. Ты не говоришь аминь? À l'école, В школе. oh, j'ai dit merci à Dieu. Я говорю спасибо Богу. Les gens qui se moquaient de moi hier à Люди, l'école, которые тогда и вчера надо мной смеялись, aujourd'hui, сегодня ils ne se moquent pas de moi. они не Ils смеются me на regardent меня. avec respect. Они смотрят на меня с уважением. Amen. Аминь. Quand ils viennent me voir, ils disent, pasteur, Когда они приходят, они говорят, on a пастор, étudié ensemble. мы вместе учились. Ils disent, pasteur, Я говорю, on пастор, va dire à genoux, я говорю, что на колени, à genoux, à genoux. на колени, на колени. Тогда на колени. Il dit, lève le main, Я lève говорю, le main. подними руки, подними руки. Là, il lève le main. Он поднимает руки. Dis après moi, dis après moi. Скажи после меня. J'ai Seigneur Jésus. Я, Сеньор Господь, Иисус, Dis après moi, Seigneur скажи Jésus. после меня, Господь Иисус. À haute voix, Seigneur Jésus. Gромче, Господь Иисус. Oh, Alléluia. Аллилуйя! Tu as un futur. Ты имеешь Je будущее. disais, tu as un futur. Я говорю, что ты имеешь Tu as de будущее. la valeur. Ты имеешь ценность. Ne regarde pas ta vie, ce qu'elle est Не aujourd'hui. смотри на твою жизнь, которая есть Non, non, сегодня. non, non, non. Не-не-не. Ce que tu es aujourd'hui То, что ты сегодня есть, ne reflète pas ce que tu seras не demain. показывает то, что ты будешь завтра. Amen. Amen. Dieu t'amène quelque part. Господь тебя ведет Là où куда-то. Dieu t'amène Куда Бог тебя ведет, est plus glorieux que là où tu es это aujourd'hui. больше, где ты находишься. Amen. Est Amen. plus glorieux que là où tu es Это aujourd'hui. больше, чем то, что ты видишь сегодня. Si tu le crois, donnez-moi un amen un peu Если plus ты fort. веришь, дайте мне хороший амен. Amen. Амен. Vous savez, il y a eu deux amens. Знаешь, было только Il y a два des амен. amens des introvertis et des Есть extravertis. амен, те люди, которые внутри, и те, которые открыты. Амен. Oh! Другие амен. Mais Dieu a agréé tous les amens. Бог понравился все амен. 6. Шестое.
Sachez ceci. Ви повинні знати таке. Souviens-toi Вспомни, que tout dans la vie, все в житті, que tout le monde dans la vie n'aura pas une même opinion. що в житті А то всі не сюжет. будуть иметь одинаковое мнение по отношению к тебе. Il y a ceux qui t'aimeront et ceux qui te détesteront. C'est la vie. Есть те, которые будут любить тебя, есть те, которые будут ненавидеть тебя. Dieu permettra l'amitié et l'adversité. Господь позволит, что будут те, которые будут дружить с тобой, и те, которые будут враждовать с Romains тобой. 8:28 nous dit toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Роман 8 говорит, что все то, что происходит, это во благо Toutes тех, кто choses. любит Бог. Все, что Ne происходит. t'attends pas à ce que tout le monde puisse t'aimer. Не ожидай, что все будут любить тебя. Tu vas te blesser. Ты будешь ранен. Amen. Кто-то любит тебя, Il ne аминь. t'aime pas. Alléluia. Не любит тебя, аллилуйя. La vie continue. Жизнь продолжается. C'est son choix. Это его выбор. C'est son choix. Это его выбор. Quelqu'un disait, Кто-то говорил, il dit, si tu m'aimes, tant bien. если ты меня любишь, ну Mais si слава tu ne Богу. m'aimes pas, qu'est-ce qui me dit que moi je t'aime? Если ты меня любишь, что тебе говорю, что я тебя люблю? Ça, c'est lui. Это он. Ça, c'est lui qui dit. Tu Это он так comprends? говорит, ты понимаешь? Tout le monde n'aura pas. Tout le monde n'a pas le même avis sur Jésus. Все не имеют одинаковое мнение о Иисусе. Tout le monde n'a pas non plus un avis commun sur Dieu. Все не имеют одинаковое мнение о Il Боге. y a même ses propres créatures qui nient son existence. Есть даже его сам создатель, который он создал, который отказывает от того, что он существует. Ça ne diminue pas sa divinité. Это не делает, что Бог становится Il меньше. reste Dieu, Он pleinement Dieu, остается entièrement Богом. Dieu. Бог во всем. Amen. Аминь. Ne permet pas que ta valeur Не soit поз- déterminée par les autres. Не позволь, что твоя ценность была определена другими. Non, pas du tout. Нет, не вообще никаком. L'Éternel est mon berger. Бог это мой manquerai бержер. de rien. Я ни в чем не буду нуждаться. Tu dois être fier Ты должен быть рад, quand je marche когда я хожу dans la vallée dans la vallée, de l'ombre de la mort. l'homme de la mort. Je ne crains aucun mal, Я ни в чем не боюсь, car tu es avec moi. когда ты со мной. Ta houlette et ton bâton Ta roulette et mon bâton. me rassurent. Оно меня успокаивает. Alléluia. Аллилуйя. Tu as de la valeur Ты имеешь ценность en Jésus-Christ. в Иисусе Христе. La Bible dit, Библия говорит, béni soit Dieu le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, быть благословенный Бог, Отец наш qui Иисус nous a Господа, bénis, который нас qui благословил, nous a bénis который нас de благословил toutes sortes за всякого de bénédictions благословения spirituelles en Christ. духовного En Иисуса Christ, во tu Христе. es béni. Бог Je disais, tu es благословил. béni. Я говорю, что ты Je disais благословен. encore, tu es béni. Я говорю, что ты благословен. Tu es béni. Ты Tu es благословен. béni. Ты благословен. Parce que tu es béni. Ты Et si благословен. tu marches comme cela, Если так ходит, quelqu'un te regarde, te кто-то dit, смотрит тебя, c'est son choix. он не обратит внимания, это его La выбор. vie continue. Жизнь La продолжается. vie continue. Жизнь продолжается. Amen. Аминь. Je disais Amen. Я говорю Et аминь. dans la vie, И в жизни il y a même certaines injustices qui sont importantes. есть даже другие несправедливости, которые нужны. Il y a des gens qui doivent te détester. Есть люди, которые должны тебя ненавидеть. Quelquefois, ceux qui te haïssent peuvent te faire plus de bien que ceux qui t'aiment. Иногда те, которые тебя ненавидят, может тебе добро сделать, чем те люди, которые любят тебя. Joseph était aimé par son père. Иосиф был любим своего папа. Cet amour-là gardé toujours là dans le village. Эта любовь его сохраняла всегда в этой деревне. Ses frères l'ont détesté. Его братья ненавидели его. Cette haine Вот это a ненавидели. fait traverser Joseph les И frontières. позволил, что он прошли через границу. L'ont amené en Égypte. Оно привезли его в Египте. C'est là où Joseph est devenu premier ministre. И там он стал первым министром. Amen. Аминь. Donc l'amour pouvait le garder. Любовь вы можете его иметь, сохранить. Joseph, mon Иосиф, fils, мой сын. villageois éternel. И деревник навечно. Mais ceux-là qui l'ont tapé, Но те, которые его qui l'ont побили, tapé, sors. Иосиф, On peut pas te voir выходи, ici. мы хотим видеть тебя. Tu pleures. Ты Mais ce sont плакал. tes larmes-là Это твои qui слезы, vont te rendre grand. которые поднимут тебя. Amen. Аминь. C'est pourquoi Вот il поэтому faut apprendre à remercier même Dieu pour les ennemis. ты должен даже научиться сказать Бог Plus спасибо за tard, твои Joseph va враги. dire, Через много Joseph va времени dire, Иосиф говорил, oh, vous aviez médité de me faire du mal. вы подумали мне, плохо мне сделать. Dieu l'a changé en Но bien. Бог поменял в доброе. Dieu merci pour les ennemis. Спасибо Богу за враги. Ce sont les ennemis qui nous rendent excellents. Это враги, которые помогают нам подниматься, Quand les быть ennemis sont là, ils лучше. vous critiquent. И когда враги есть, они критикуют Vous вас. commencez à faire les choses avec excellence Вы начнете делать все вещи правильно, pour éviter les fautes чтобы у вас не было никакие ошибки à cause des ennemis. из-за ваших враги. Vrai ou faux? Это правда или нет? Je terminerai avec ces points. Я закончу с этой мыслью. Ephésiens 5. Ефесян 5 глава, Verset 16. 16 стих.
La Bible dit, Bible провозглашає, soyez remplis. будь Ne vous наповнені. enivrez pas de vin, soyez remplis de l'esprit. Ви не должны упиваться вино, быть наполненным духом. Quand Dieu vous guérit, Когда Бог исцеляет вас, les attaques viendront. и придет и всякого Les атака. coups viendront. Придет и те, которые будут вам Jésus avait благодарить. reçu le coup. Иисус получил Mais à la такие croix, il a dit, Но на кресте он Père, сказал, pardonne-leur, он сказал, Отец, прости их, car ils ne savent ce qu'ils ont fait. как они не знают, что они делают. Pardonne, Прости, pardonne, прости. Père, pardonne. Отец, прости. Si tu pardonnes, И если ты прощаешь, tu donnes à Dieu l'occasion de te venger, ты даешь Бог возможно, de prendre ta vengeance, de- ta de- revanche. да, чтобы Бог мог за тебя отвечать. La réaction. Вступать за тебя. Реакция. Dieu va le faire. Бог это сделает. Jésus dit, Père, Иисус говорит, Отец, ils m'ont frappé, они меня били, pardonne. прости. Ils ont craché sur moi, Они плевали на меня, pardonne. прости. Ils m'ont placé une couronne d'épines, Они pardonne. мне поставили черное вино. Ils m'ont percé le côté, pardonne. Они персекуты. Ils m'ont cloué les pieds, Они грозили мне и ноги. pardonne. Прости. Ils m'ont cloué les mains, pardonne. Они грозили мои Pardon, руки. Père. Прости, Pardon. Отец, прости. Pardonne. Прости, Отец. Toi aussi, tu peux Ты pardonner. тоже можешь простить. Tu peux libérer ton Ты cœur. можешь высвободить Le свое сердце. secret, Секрет c'est la plénitude du Saint-Esprit. – это полнота Духа La- Святого. Être rempli de l'Esprit. И ты наполнен Духа Святого. Quand je prends un ballon, Когда я беру мяч, ici il n'y a pas de ballon, здесь нет мяч. si je prends un ballon, Если я беру мяч, cet interprète me blesse. вот это Je pardonne. я его прощаю. Je prends un ballon. Я беру мяч. Si ce ballon Если это мяч, n'a pas d'air à и l'intérieur, внутри нет воздуха. si tu presses, qu'est-ce qui va se passer? Если я буду так Le ballon нажимать, va s'écraser, vrai ou он faux? будет маленький. Ça va être vilain. Он будет некрасивый Le ballon такой. écrasé. Он будет Parce qu'il n'y такой. a pas d'air. Потому что нет воздуха внутри. Si tu donnes un coup, ça ne va pas aller nulle part. Если ты будешь на него бить, оно никуда не пойдет. Parce qu'il n'y a rien. Потому что нет воздуха внутри. Tu donnes un coup. Если ты его ударит, оно... Donc le problème, Проблема ce n'est pas le coup. это не то удар. Le ballon devient vilain. Это мячик стал без Ce формы. n'est pas à coup de coup extérieur. Не за то, что его ударил. C'est à cause de la carence d'air à И за l'intérieur. то, что не хватает воздуха внутри. Il n'y a pas de pression à l'intérieur. Нет давления Si внутри. le ballon est rempli d'air, Если мячик наполнен воздухом, tu lui donnes un coup, ты его ударишь, il ne change pas de forme. оно не меняет форму. Оно просто прыгает. Il bondit. Оно просто Tu прыгает. donnes un autre coup, Ты даешь другой удар, оно прыгает. il ne change pas de forme. Он не меняет форму. Un autre coup. Еще другой удар. Vous savez pourquoi? Vous знаете почему? Le problème, ce n'est pas le coup. Проблема это не удар. Ce qui te change dans la vie, То, что меняет в жизни, ce n'est pas le coup extérieur. это не удар, который ты получаешь из внешнего. C'est le manque de pression intérieure. Это отсутствие внутреннего давления. C'est ça qui fait que Это то, что ты чувствуешь. Ну, là, à l'intérieur, там внутри il n'y a rien. ничего нету. Voilà pourquoi. Pour un rien, Вот потому из-за ничего tu changes. ты меняешь. Удар, ты уже меняешь. Et tu ne vas nulle part. И ты никуда не пойдешь. Mais quand tu es rempli d'air, Но когда ты наполнен tu donnes un воздухом, coup, а тебя ударит, ты прыгаешь. un autre coup. Другой удар, ты прыгаешь. Que 1000 tombent à ma gauche, 10 000 à ma droite, je Чтобы ne serai тысячу pas à упал, terre. я никогда не будет ко мне. Amen. Аминь. Ton besoin, Твоя нужда être constamment rempli de l'esprit. иметь постоянно наполнен Духа Que Святого. l'esprit prenne contrôle de tes pensées, Чтобы Дух Святой взял контроль твоих de tes мыслей sentiments. и твои Que l'esprit чувства. prenne contrôle. Чтобы Дух имел контроль. Peu importe ce qui t'arrive. Что с собой Les произойдет. coups viendront, Придет удар. les mauvaises paroles, Плохие слова les mauvais придут. traitements. Плохие отношения к Tu es тебе. dans un monde Ты находишься в où мире. ces choses arriveront. Такие вещи будут. À l'église, В церковь, en dehors de l'église, вне au церкви, travail, на работе, à в l'université, университете, à l'école, в школе, au marché, на базар, dans le centre d'achat. в магазин, торговый центр. Ces choses arriveront. Эти вещи придут. Les problèmes, Проблема.
Quelle quantité de pression tu as à l'intérieur Kako kalicheswa davlenti imieshi vunuti tibia. pour supporter. Shobui eta padierjot. Oh, que Dieu soit loué. Pirishit. Que Dieu te bénisse. Shobi dablakti Nos gaspol. yeux fermés. Zakrit nashi Oh, glaza. nos yeux fermés. Nashi glaza zakrita. Nos yeux fermés. Nashi glaza zakrita. Nos yeux fermés. Dis merci à Dieu pour sa parole. Skaji spasiba Gospod za своего слова. Dis merci à Dieu pour sa parole. Скажи, Господь, спасибо за слово. Dis merci à Dieu pour sa Скажи, parole. Господь, спасибо за Его слово. Dis merci à Dieu pour sa parole. Скажи, Господь, спасибо за Его слово. Dis merci à Dieu pour sa parole. Скажи, Господь, спасибо за Его слово. Merci à Dieu pour sa parole. Скажи, Господь, спасибо за Его слово. Merci à Dieu pour sa parole. Скажи, Господь, спасибо за Его слово. J'aimerais prier pour toi. Я хочу молиться за тебя. Ne rentre pas sans recevoir cette prière. Не возвращай домой, не получивши это молитва. Dis Seigneur, j'ai besoin de toi. Скажи, Господь, я нуждаюсь в тебе. Pense encore mes blessures. Врачу мои раны. C'est encore un besoin pour toi, viens. Если это еще нужда для тебя, приходи. Peut-être encore tu as dit, Seigneur, remplis-moi de ton esprit. Может еще сказать, Господь, наполни твоим духом. Ouais, le Seigneur veut le faire. Да, Господь хочет это делать. Peut-être que tu n'as pas encore reçu Jésus. Может быть, еще не получил Иисус. Tu dois commencer par recevoir Jésus Ты должен начать сначала comme принимать Sauveur et Его Seigneur. как твой Спаситель. Jésus vient dans mon cœur. Иисус придет в мое Sauve-moi. сердце. Спаси меня. Sauve-moi. Спаси меня. Sauve-moi. Спаси Si меня. c'est ton cas, je commence Если avec toi. это твой случай, Lève ta приходи, main я là хочу où с tu dis, тобой. j'ai besoin Поднимай de твои Jésus. руки. Я скажу, Que Jésus vienne dans mon cœur. чтобы Иисус пришел в мою жизнь. Il me sauve aujourd'hui. Чтобы Он меня спас. Il me sauve ce soir. Чтобы Он сегодня вечером меня спас. Je vois une main levée. Qui Я d'autre вижу encore одна рука qui veut поднята. recevoir Jésus pour la Кто еще première fois. хочешь Dis принимать Jésus Иисуса viens dans ma первый раз? vie. Сказать, Garde la Иисус, main принимай levée. Garde la main жизнь. levée. Подними твои руки. Garde ta main levée. Подними твои руки. Je vois une main levée. Qui d'autre encore? Dis, Я j'ai вижу besoin de руки Jésus. открыты. Кто J'ai будет besoin de принимать Jésus. Иисус? Jésus vient. Иисус Vois. прийти. Oui. Dieu voit ta main. Господь видит твою руку, Dieu voit твоя ta main. рука. Dis Jésus vient. Скажи, Иисус, приди. Sauve-moi. И спаси Sauve-moi. меня. Спаси меня. Sauve-moi Jésus. Спаси меня, J'ai Иисус. besoin de toi. Я нуждаюсь в тебе, Jésus. Иисус. Viens si c'est ton cas. Viens. Иди сюда, если Viens это твое. devant. Если это Passe ты, devant. иди сюда, иди впереди. Si c'est ton cas, toi qui as besoin de Jésus. Ты, который нуждается в Pour la Иисусе. première fois. Первый раз. Viens. C'est Иди. une victoire. Если ты еще не принял Иисус, приди. Это Y a-t-il победа. quelqu'un? Viens, passe devant. Если кто-то есть, C'est une приди victoire. впереди. Это победа. Yes. Yes. Matama broko О, boshita Коямба yama. Каябаса. Oh Jésus. О, Иисус. Seigneur, merci. О, спасибо, Господь. Seigneur, merci. Спасибо, Господь. Tu voulais dire, Seigneur, j'ai besoin que tu me remplisses de ton esprit. Ты хочешь сказать, Господь, я нуждаюсь, чтобы ты наполнил моим духом Твоим. J'ai besoin que tu continues à penser toutes les blessures de mon Я âme. хочу, чтобы ты продолжал врачевать все раны в моем сердце. Passe devant. Viens, Иди laisse-moi. впереди, иди, Viens. иди, если ты в этом нуждаешься. Yes. Yes. Si c'est toi, tu viens. Если это ты, Pense mes иди. blessures. Бог будет врачевать Jésus, твои pense раны. encore ces plaies qui saignent. Иисус еще врачует эти раны, которые имеют еще кровь. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал, но вы уверовали.